копеек ниже, чем в 4. Финансовый рынок, крупная была американской валюты в России. Блять, гребаные американцы, сука. Летели, разъебали. Какой нахуй нахуй? Какую музыку любишь, Пеппа? Я люблю эту. Она ужасно взрослая. Helikopter, helikopter. Parakofer, parakofer. Helikopter, helikopter. Šaljem ako treba. Parakofer, parakofer. Da bacaš sa neba. Helikopter, helikopter. Koliko treba zlata. Samo da od doma otvoriš mi vrata. Majko moja kakva je, stvorena je za mene. Хочу, блядь, сказать этому ебаному Абеме, нахуй. Ебаный ты козёл, нахуй. Абеме. Ебаный козёл, Абеме, сука. Черножовый, блядь. Был бы человек ты, нахуй. Где-нибудь хуй знает, блядь. Где-нибудь в Украине. Хуй там хуй знает, да. Почему ты лечишь, нахуй? Я в гараже, я на телевизоре, я постоянно смотрю это. Блять. Так, вот за это мне и дали 10 лямов.
многочисленных подписчиков. Стоять. Полиция нахуй. Маску быстро надевай нахуй, сука, блять, ебать нахуй. Чё ты, сука? Проедем в отделение сейчас, сука. Стоять. Полиция нахуй. Маску быстро надевай нахуй, сука, блять, ебать нахуй. И хана тебе. Ты не, слышь, в ваши годы я бы тебя переломал бы, как ты, извиня, как макаронину, вот так раз, слышь, ты бы не успел, блядь, Да иди нахуй! Если он ко мне до конца недели. Пакет гречки из подвала. Всего $300. Пятерочка. Лучшая для вас. Для посещения магазина. Один пакет документов. А враг кто у нас? Бедность значительного числа населения. Желтые и коричневые. Комитет управления напоминает о недопустимости проявления недовольства чем-либо.